Всем привет, дорогие друзья! С вами Спан МК1 Сычан, и сегодня у нас финал Башни Старшего Ветра. И встречаем последние боссы. Это у нас команда опять МК11, только по другому раскладу. Ночной Волк, Фуджин и Шансунг. Классная команда будет. Так. У Ночного Волка стоит его снаряжение для бруталити, его родное снаряжение и трубка, которая опять будет копировать все. У Фоджина стоит его родное снаряжение, небесный выстрел. Снарягу можно выбить за 700 тысяч монет. Она дает там 15% повышения критического удара, для Фуджина 25%. Основные атаки превращение в блок-брейкер и плюс 2 заряду силы, и плюс 20% заряду силы. Тут еще у него стоит клык духа. Трубка тоже хорошо, что не прокачанная. И туз в рукаве разбойника. И теперь Шансунг. Тут у него стоит его родное снаряжение. Рука духа змеи. Ну и то же самое вообще, как все у Фуджина стоит. Клык духа, туз в рукаве. Но вместо трубки у него находится счастливая шляпа разбойника. За кадром я проходил эту битву. У меня была одна попытка. Но я очень хорошо снес с дамаг вот этому заразе, Ночному Волку, чтобы он не давал там никакому там. Ну, я ее не так его добился, но я ему снес где-то там 50 или 55% здоровья. Надеюсь, он не возьмет. Опять, я не помню, что он взял, либо медведя, либо волка в прошлый раз. Но походу он волка брал. Я не помню. Надеюсь, со второй попытки я пройду. Убью его хотя бы. Только главное, чтобы он меня не вынес. Да, волка взял. Как я, наверное, в прошлый раз взял волка. Иди сюда. Так, главное ему давать не меня атаковать. Только будет, наверное, одна проблемка. Возможно, там его повязка будет урон мне возвращать. Так. Крит. Нормуль. 5%. 4% у него здоровья осталось. 2. 1%. Да. Все, Шансунг Ночной Волк вынес. Остался Фуджин и этот гаденыш. Как повеселимся сейчас. Аж хорошо. Come here. Так, метка смерти. Так. 56% у него здоровья. — 48. Неплохо. Так, он накопил рентген. Но главное ему не дать. Его выполнить. Он получит себе бессмертие на 3 секунды. Я помню его снаряжение, что она дает. Ну и напоследок, на тебе, с локтя. Да. Ну, хотя бы со второй попытки вы убили.
Ночного волка он ничего не будет давать своей команде. Ни сокола, ни здоровья, ни силу, ни урона. Да, класс. Так. Я вот думаю. Поставить мимо место Сабзира Скорпиона классического, чтобы вынести... Чтобы подобрать себе Шансунга и убить его. Ну-ка, сейчас. Что там... Подождите-ка минутку, надо узнать, что там дает это. Ну, а ну-ка. Так. Слава богу. Туз рукаве не прокачан. Потому что там сказано, что он там дает 10 секунд неуязвимости и 1 очко силы. Это хорошо для меня идет. Так. Фильтры, персы. С. Скорпион. Иди сюда, Скорпион. Классический. Так, сейчас тебе забабахаем силу. Ну и тоже, наверное, силу. Так, когда я вытащу из Шансунга, надо сразу меняться на Скорпион МК-11 и валить его изо всех ног. Чтобы он не хилился. Fight. Иди сюда. Да, все как я и запланировал. Нет! Ах ты ж зараза. Оп. Комер. Иди сюда. Да. Теперь осталось вот этого гаденыша вынести. Фуджина. Так. А он у него прокачан, туз в рукаве. Разбойника. И с этим придется мучиться 10 секунд. Иди сюда. Так. Импрессив. Вот песчаная буря мне хотя бы, хоть она не наносит кровотечение, но я из-за этого хилюсь очень хорошо. Так, метка смерти уже 3 на нем. Ну и на последней секунде. Иди сюда. Так. Ну и все. С 2 попыток убил Ночного Волка, с 3 Шансунга, а вот с каких Фуджина убить, с 4 или с 5, это уже вопрос времени. Давайте-ка загружаем ту самую мою любимую команду, как оставились.
И давайте добивать. Что будет нам выпадать? Я у некоторых блогеров посмотрел, там у Каза, у Стивена, и мне там показали проценты в наборе, что там 5% выпадения Люкана, Бога Огня, очень маленький шанс на него выпадения. Там 10% выпадения там этого Рейдена. Да, Рейдена. Там еще, походу, еще тоже 10% на Ночного Волка. Ну и 75% на выпадение случайного алмазного персонажа. Конечно же, другим блогерам, как, например, Горял еще там походит еще, но... Не знаю, он там, что ему выпало, я без понятия. Вот у Стивена выпал слияние на Тремора Черного Дракона. У Каза выпала Китана Ронин. А шоу у Числева выпал там этот... О, я уже не помню. Наверное, тоже Китана Ронин выпала. Да, наверное, Китана Ронин ему выпала. Так, надо уже его истощать, то он уже может накопить себе рентген, как в прошлый раз. Да, морозилка в теме. Иди сюда. Так, 20% у него здоровья осталось. Надеюсь, за это вынесу ему все здоровье. Но я так не думаю. Потому что если с собой, ну, как бы сказать, дополнительная жизнь, это неуязвимость на 10 секунд и плюс 1 очко энергии, то это уже ГГшка будет. Так. Бум. Давай. Еще разочек. Чтоб окончательно. Ну, наверное, я вынесу его с 5-й попыткой, не оставлю так максимальное здоровье, то придется с ним опять мучиться. Да, с 5-й попытки вынести этих боссов можно. Да, финал. Все, финалка. Интересно, что же мне выпадет за прохождение этих последних боссов? Узнаем, когда добью Фуджин МК-11. Все? Ничего себе. У него ж прокачанная была эта штурмовая. Вы издеваетесь? Вы издеваетесь? У нас 3 блогеров, у меня, Каза и Чизлева, выпала Китана Ронин. Класс! Классный дроп. Я ожидал чего-то лучшего. Ну, не суть. Ну, хотя бы прошел 1-й круг башни. Надеюсь, 2-й круг будет с дропом нормально. Вот. Ночной волк. Ну да, как я и говорил. Бог огня 5%. Рейден из МК-11 10. Ночной волк из МК-11 тоже 10. И 75% на любую алмазную карту. Вот, сработали у нас
75% любой алмазной карты. И это можно купить за деньги, но я как говорю еще раз, я в игру не доначу. Я играю честным путем. Ну, вот такое было прохождение финала в этой первый круг башни. Пишите в комментариях, с каких попыток вы прошли этих боссов. Что вам выпало. Если вам выпало лучше, чем вот это то, что мне сейчас выпало, Китана Ронин, я вас всех пролайкаю. На это у меня все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь, жмите на колокольчик. Всем пока.